Бариса Николаевна. Лариса Николаевна, какая проблема? А вы деньги заплатили? Лариса Николаевна, давайте потом заплачу. Михаил Анатольевич, нет. Сначала деньги. Хорошо, пошел, деньги заплатил, прихожу. Лариса Николаевна, здравствуйте. Такая проблема. Так, какая проблема? Я вас ложу в больницу, вы мне уже надоели. Я вам все тут написала и в больницу вас положила. Лариса Николаевна, не ложите меня в больницу. Меня только что оттуда выгнали. С давлением 200 на улицу, как собаку. Покажите ноги, покажите руки, вы наркоман. Снимите штаны. Лариса Николаевна, смотрите, вот. Так, нет, не наркоман. Вы алкоголик, дайте я посмотрю вашу историю болезни. Так, струс головного мозга, ссадина гематома. Э, алкоголь ноль-ноль. О! эмоциональный розлад. Абсолютно особый Вот психиатр правильно вам написал. Так, если вы женаты, то вы скоро разведетесь. Лариса Николаевна, я в 2007 году развелся. Я с 2007 года снимаю одну комнату, работаю в сфере услуг, ни одного замечания, работаю э, с клиентами, э, таксистом, пассажиром. И э, уже с 2007 года работаю таксистом в сфере услуг. Э, ни одного замечания. Ничего не страшно. Вы все равно психиатр прав. Как я вам тут написала и на второй странице, и на первой странице. Вот это на первой странице я вам написала, вот это на второй странице. Захотите, хотите, разберете. Лариса Николаевна, понимаете, какая проблема? У меня давление высокое было, 200. Один день 81 день 200. У вас давление, потому что вы псих. Перестаньте приподнять нервы друг другу и своей жене в том числе. Лариса Николаевна, я развезу когда это трепали и нервы? Все равно кому-то трепите. В больнице трепали нервы. Бориса Николаевна, я в больнице не выходил из комнаты пять дней. Только тогда, когда у меня поднялось <говорит> давление, начало подниматься, я начал хватать таблетки по 10 штук. И оно росло. Вот тогда я пошел к доктору. А так я сидел тихо, как выше. Ну, единственное, что я в письмовом вигляді написал, что прошу пояснить, почему так сталося, что у меня тиск поднятый, такой высокий, до меня никто не подходил. Аж прислали только психиатра, когда я уже начал резать себе пальцы, чтобы снизить тиск. Уже 10 таблеток я напо выпил, и 3 последних таблетки выпивал на глазах у них персоналу, и Хотів, щоб мені допомогли, мені ніхто не допомагав. Потім я пішов до завідуючого, попросив, щоб мені вели магнезію, мені відмовили, я пішов в магазин, купив укол, сам врядніше послав чоловіка, який лежав в палаті за уколом, сам завів укол і тільки тоді почав А в час дня мене виписали. От, відомі достаточно, щоб бачити, читати псих. Все. Я вам тут і так і написала. Лариса Николаевна, я что тут ничего не понятно, не, не могу понять. А вам не надо понимать, Лариса Николаевна. Я вообще-то хотел еще вот по консультации предыдущего ликаря попасть. вот К окулисту. у меня на стратозору Не надо, вы притворяетесь, ребята, вам в АТО сейчас с пневмонией и ничего. А вы притворяетесь, затратозора у него понизилась. Лариса Николаевна, я сам волонтер. Я сам отгонял КамАЗ под Дебальцева. А мне не надо это знать. Я не хочу это слышать, я не хочу это знать, про вас, что вы там отгоняли, что вы там пригоняли. Не так я и после нового года еду в АТО и уже в качестве добровольческого ну, батальон добровольческий вступаю. Мне это не интересно. Я не хочу забирать свои шмотки Вы выходите вы, вы из кабинета приблизительно на такой прием попал я к своему лечащему доктору Ларисе Николаевне в Софийскую Борщеволку амбулаторное отделение терапевт на нагляд домашнего лечения. Буду ли я лечиться, она спросила. Конечно, буду. Я же хочу вылечиться. Я хочу понизить давление. Я хочу это. Кстати, вот эти витаминки мне очень помогают. Чувствую, как легче становится. Магна Б6. Хочу понизить давление, хочу ясность ума, хочу не спать с утра до вечера. Я начал спать круглые сутки. Это хорошо, сон это хорошо, покой это хорошо. Но мне же нужно опять не идти на прием, что мне делать? Сегодня понедельник, 28. -е. Она мне там не написала. Может тут и написала, когда приходить. Так я ж тут не разберу ничего. Надо самому идти. Да вообще-то мне к невропатологу больницу надо. И к глазному. Ну, к глазному. Солдаты в ато в окопах пневмонии болеют. А я тут к глазному сотался. Да? Какой глазной? уже решайте, я могу ехать за рулем или не могу. Мне вот это главное, чтобы я уже выезжал. У меня голова еще болит. Еще. Да, сломали у меня на голове. На моей голове. Лариса Николаевна, смотрите. На моей голове поломали вот эту биту. Вот эту биту поломали на моей голове. Пополам. Смотрите, вот я лежал, вот кровь. Вот Лариса Николаевна кровь с меня текла. Рвали рубашку мне. Я тоже побывал в АТО. Пришел участковый. Это не захотел забирать. Сказал. -то. После Нового года. Сейчас они заняты. В общем, Лариса Николаевна. Мне надо к вам на прием сегодня. Vielen <coughs> Dank.